Всем привет! Приехал Ваня, мой босс. Сейчас будем перецеплять. Это мой трейлер, на котором я вот как раз Саня Лучик менял здесь схемы. Вот это все, колодки новые. Вот, сейчас я его зацеплю его траком и поеду себе прилоуд делать, так как мой трак на сервисе. Вот, никак не могут сделать. Форсунки как полетели, и ну, одна, во-первых, форсунка полетела. Вот. Но решили все 6 менять. Поменяли все 6 форсунок, привезли на ярд. А я его вскрываю, а там солярка у меня в антифризе. Да, и вот такие вот у нас дела. Так что решили менять все 6. А потом поменяли. Я проверяю PTI. Собирался ехать грузиться. И солярка оказалась в антифризе, в расширительном бачке. Ну и все, ехать так нельзя. Позвонил начальнику, приехал, порешали. И в общем решили отвезти ему назад. Решили как трейлер, и все. Трейлер говорю. Трак отвезли назад. У нас получается здесь construction. Вот, наконец-то взялись за мост через реку Колумбию. Здесь очень сильно он побитый был. Ой, такие вот дела, да. Хорошо, лето, тепло. Сейчас мы проедем эту речку, посмотрим, какой нам приказ работает, что нам даст. Зеленый, красный, не хочется на Вестейшн заезжать. Такая река Колумбия. Если что-то не так, что-то неправильно, сильно не судите, я только начал или начинаю. А вот это вообще дело такое любительское, поэтому, чтобы профессионально, или кто хочет смотреть профессиональные видеосъемки, пожалуйста, есть у нас блогер Энтони Тракин. Вот он там хорошо снимает. Я сам смотрю, мне самому нравится его видео и все. Молодец. Вот, просто оно дольше занимает времени, чтобы сделать, но тем не менее. Вот по весам проезжаем. Стейшн открыт, и сейчас посмотрим, что загорится. Что же загорится нам? А тут какую-то лампочку или нет? Зеленая загорелась. Зеленая, это хорошо. Это значит, мы можем не заезжать сюда, так как это трата лишнего времени и так далее.
мы уже в Орегон заехали. Ну что, загрузились мы. Я процесс загрузки уже не снимал, и так смотрю, что если начинать какие-то видео снимать, надо что-то такое, кое-где какие приспособления крепить, возможно. Ну а так, в принципе, все очень просто. Вот. Многие ребята снимают профессионально, конечно, у них и приспособления, и все там это. А дядь Паша снимает, например, просто руками держит, как получается. Ну и многие другие тоже, как вручную, как говорится, без каких-либо приспособлений. В общем, загрузились мы. У нас там где-то 76, наверное, тысяч маунтов. Вот, распределили по осям нормально. На этом траке есть весы, вот тут уже показывает, что хорошо все. Вот. Сзади я сверил, все нормально. Но это мой трейлер сзади, то я его знаю примерно с этим грузом, на какую ось, вернее, как ось подвинуть на какую дырку. Вот, так что здесь вопросов нету. Сейчас проедем в Вестейшены и все, едем на Ярд, скинем этот трейлер, будем надеяться, что мой трак будет готов, и я уже своим траком повезу этот же груз. Такие дела. Вот. Так вот и день проходит. Вроде бы недалеко все. А так пока выйдешь, пока приедешь, пока загрузят, пока приедешь назад домой, проходит какое-то время. Ребятам всем привет снова передаю. Сегодня у нас July 2017, 26 число. Вот. Всем, кто будет смотреть, кому интересно. Потому что я некоторые свои видео снимал давно, а выставил только недавно. И практически нигде не указывал, когда это было снято. Вот так примерно сейчас скажу, что сегодня 26 число, среда, июль месяц. Примерно ориентироваться, когда следующее видео выйдет. По возможности. Ну вот эта местность, где я живу, Трай-Сити. Вот, кто просматривал видео дяди Паши, он бывал в этих местностях уже в Трай-Сити не один раз. Как-то было даже вместе встречались, там есть заснято. Живу уже 10 лет. Это получается, что как бы восток Вашингтона и East of Oregon, восток Орегона. Вот такая местность, как вы видите. Желтенькая травка засушенная, поля, вот это кукуруза, да, вот, пшеница, много травы выращивается для сена на экспорт в Японию. Это посадка сделана специально, значит, это бумагу делают, я думаю, из стволов
делают дерево, готовые срубки уже делают для строительства. Почти ничем не отличается вот эта сторона, как бы Орегон и Вашингтон, оно почти ничем не отличается, потому что все то же самое. Те же кусты, та же трава, вот те же поля пшеничные, или это кукуруза, или это трава, как мы ее тут называем, алфалфа, а по-нашему, наверное, еще говорят кто-то клевер, кто-то глюцерна. Вот. А то ж, наверное, она и есть. Вот та трава. Да, всем уже известно, что в Орегоне повысили спидлимит. Очень даже приятно ехать 65 миль в час, нежели 55. Немножко быстрее дело идет. Хорошо. Жизнь в движении. Вот. Будем продолжать двигаться. Так, ну это у нас Boise Cascade. Вот, завод, где перерабатывается бумага. Вот. Делается бумага, кардоны делают они, значит, упаковки для, естественно, для яблок, так как здесь штат Вашингтон, это яблочко выращивают, считай, уходит яблоко, значит, по всей Америке и даже на экспорт в различные другие страны. Вот такой вот facility. Да. Запах не передать вам, потому что вы там за экранчиком, а я все это чувствую и ощущаю. Этой кардоны. Ну вот они сюда свозят, значит, что я и говорил, чипсы называются, да. Они свозят туда мелко нарубленное уже стружка дерева, и потом здесь все это бумагу. Ну а также тяжелые рулоны тяжелые делаются. Я такие рулоны возил, бумажные, тоже отправляются на экспорт, вот, куда угодно. А потом уже с тех рулонов я, конечно, не знаю, потому что она цветом идет коричневато-желтым таким вот, темнее чуть-чуть, чем эта трава, такого цвета рулон. Что потом с этой бумаги делают, я уже не знаю. Мы уже едем по хайвею номер 12. Потом она будет переливаться или сливаться вместе с хайвеем 182 и с хайвеем 395. А вообще протяженность 12-го хайвея, здесь у нас, если мы видим, 302 миля, вот оно примерно около 500 с лишним миль, потому что это еще не заканчивается. Хайвей 12, оно идет так вот, извивается через несколько, получается, с запада идет на ист, на восток, через Вашингтон. Очень красивая местность. Может быть, когда-то я там проеду, может быть, это еще одна сторона хайвея 12, сторона горы той, или того хребта горного, потому что много раз снимают блогеры по 90-ке, как они идут, там красота, 90 это фривей, это с ноквалами называется пас. А у нас еще есть White Pass.
Это у нас будет Highway 12, там очень красиво. И еще есть у нас Стивен Пасс, это Highway номер 2. Может быть, когда-то кто-то и заснимет эти хайвеи, красивые места. Так, осталось у меня немного видео заснять. А вот потом это все скинуть, чтобы место освободилось. Вот я доезжаю до этого места. Получается, у нас это уже Трай-Сити регион, город Бурбанк. Вот это место, значит, мы пересекаем здесь реку Снейк Ривер. Она здесь как раз вливается в Колумбию, здесь ее начало. Вот, и так она идет через весь Вашингтон, Айдахо, очень далеко идет. Она еще в Айдахо будет попадаться, вот это Снейк Ривер. В Айдахо она попадается много раз по 84-му хайвею. А вот это вот пшеница, вот она. Это пшеница, вот так вот она сыпется, баржа стоит, значит, вот это амбары. Вот, когда они наполнятся, эти горы, они их накрывают пластиком, и оно здесь всю зиму лежит. Ну, такая красота. Опять-таки эти хаппоры, тоже, кстати, работа сезонная, и они довольно-таки, их много здесь в Трай-Сити, они что-то успевают заработать, они, получается, может быть, даже не свои трейлера таскают, а вот потом они перецепляются на картошку, таскают картошку тоже не своими трейлерами, лук, и так примерно по локалу, можно сказать, ребята делают какую-то работу, и не надо выезжать далеко им. Ну все, всем привет, все будьте здоровы, берегите себя, вот. Всегда имейте желание возвращаться домой в целости и сохранности. Жизнь в движении.